Я не понял, кто к нам идет. Но мы же никого не ждем. Так, девочки, что за бардак вы устроили? Деньги получают в кассе, все по домам, а я здесь буду наводить порядок. Быстро. Что за дела? Командую здесь я. Стоять! Или я этому парню прострелю башку. Нет, нет, ты не будешь стрелять. Здесь это только мне позволено. Вот. Это все, что осталось от вашей подружки. Лучше сдавайтесь, не то вас ждет такая же эпиляция. Ирен, мне плохо. Я его очень боюсь. Да что он может сделать? У нас есть бомба и пушка. Он пудрит нам мозги от винта. А, так значит, у тебя там пушка. А я думал, что это у тебя обычный фен.